Вот эта вот злая собака ест грибы, причем сырые. Очень интересно. Зимний опенок. Сейчас еще сорву. Делать им тут все равно нечего. Лучше пусть собака съест. Заодно посмотрим, что с ним после этого станет. Да я думаю, ничего плохого точно не станет. Потому что то, что он тут ест иногда, ну это вообще капец. Ничего, значит, есть можно. Хотя вечером ясно будет. Или завтра утром. Ты как, собак живой? Собак живой. Собак тут, блин, несчастный, хлеб с плесенью ест. Бедная собачка. Нормальные грибы. Ему, наверное, может и за счастье даже. Вешенку им потом нарву. Бедная собачка. Бедная злая зверюга. Еще будешь? Вражок. Все, вражок ушел в астрал.